Пытаюсь варить рисовую лапшу. 450 грамм. Написано, что на 3 минуты в кипящую воду. Я ее туда чуть запихала, но у меня целая пачка не влезет 400 грамм. Она объемная, легкая, вот она уже мягкая. Первый раз мы будем пробовать рисовую лапшу. Вода побелела. Приготовилась она действительно быстро. У меня сливочного масла нет, я сбрызнула подсолнечным. Можно оливковым, но вообще там такой рецепт, что надо пережарить лук, морковку. Наверное, надо вилкой. Так, я попробовала. Знаете, на что похоже? Девочки, вот она вот такая мягенькая. Вкус вообще непонятный. Она жуется как жвачка. Она тянет. Пружинит. Она пружинит. По вкусу тоже как на макароны не похоже. Сейчас еще одну возьму. Ну, вкус такой. Ни рис, ни макароны. Ну, вкусно. Кто не пробовал, попробуйте. Вкус оригинальный. Я думаю, что если приготовить, как указано по рецепту, там зажарочку такую на пакетике мы когда покупали, на пакетике рецепт. Если приготовить по этому рецепту, то будет обалденно. Ну, вкусно. Даже можно вон развлекаться, как жвачка. Ну что, друзья, проводим эксперимент с покраской камина. Я решила не газетки, а постелить ненужную мне ткань, она чистая. И начнем красить. Тазик мы купили, кисточка у нас есть. Она почему-то влажная, наверное, Вадим ее чем-то... Дейзя! Фу, иди отсюда. Ты тоже будешь красить? Вадим ее... ну, она в чем-то была. Наверное, у нас вот голубой коридор и акриловая краска наша, он, наверное, ее вымыл. А у нас краска вот такая. Была у нас бесплатная колеровка. Палаццо 85. Цвет у нас. Я взяла трубочку для перемешивания. Пока открывала, уже успела вымазаться, но вот такой будет цвет. Вот наш белый. Этот будет слегка серенький. Возможно, не передает цвет. Вот так, возможно, видно. То есть он такой холодный беж. На всякий случай я еще раз перемешаю. Кстати, краски было 2,75. Или они отлили, потому что 5 сантиметров до края краска не долита. Ах, какой приятный цвет. Хорошо, что я послушала Вадима и не взяла серую. Это более приятный цвет такой. Но мы больше по картинке. Я показывала продавцу картинку. Говорю, мы хотим вот такой цвет. И, в принципе, продавец нам примерно, не продавец, а продавец-колеровщик, тот, который колерует, он, в принципе, показал примерные цвета, которые могут быть похожими на картинку из интернета. Потому что монитор у каждого искажает. У кого-то она будет серая, у кого-то она будет кремовая, у кого-то она будет какая-то бледно-коричневая картинка. Поэтому примерные цвета он нам показал. Ну, мне цвет нравится. Ну, при нанесении видна разница. Вот такой нежно-бежево-сероватый цвет будет, но надо будет красить 2 раза. Так, ну вот, на стене оно видно чуть-чуть получше.
Как в мультике. Крашу, крашу я заборы. Там, где про этого мальчика. Там что-то он в 39-е царство, когда Вовочка в 39-м царстве, по-моему, называется мультик. Ну вот за пластик не очень хорошо берется краска. Надо, наверное, повторно будет красить. Вот пластик, но оно уже высохло. О, этот угол светлый. А за гипсовый кирпич, возможно, и не надо больше красить. А может и не буду. Будет так. Я думала, что это разводы, а это, наверное, так высыхает неравномерно. Поэтому где-то светлее. А может и покрашу еще разок. Довольно быстро все красится. А еще некрасиво сохнется. Когда оно высохнет полностью, оно уже не будет такими пятнами. Но все же этот цвет приятнее. Ну все, я справилась. Первым слоем я сделала. Вадим, кстати, не знает, что я крашу камин. Он думает, что я лежу и отдыхаю, потому что время уже... Ой, знаете, сколько? 20:38. Он сейчас приедет и офигеет. Ну, все это заняло минут 40, наверное, у меня. Вот он высыхает, приятный цвет такой получается. О, звонят уже.